Привет, это уже какая-то серия ладно. Мы уже опять Прошла на какие-то дороги. Нет, на место другого да, Там с Тимуром ловлять Я просто не могу А, кстати Сейчас Я тут такую находку нашел Правда, она уже старалась Мушля. Я здесь богатый, опец. Не знаю, просто вот это здесь валялось себе. Короче, вот так. Все. Сейчас буду закидывать. <связь> сейчас, стоп, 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 стоп. <связь> вот сейчас мои Мои мои

мы с тобой на ту фидерную рыбалку и я, возможно, там полосу сверху как-то взловить. А я ее сразу надену, как ножевку. И щука будет, наверное. О, о, рыба. Ого, там что, щука фигура? А, не, просто... Добрые собаки. <реклама> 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 да, добрый, добрый. Ты, может, пойдешь немножко дальше в этих курщих-чурщих? Почти вчера. Давай, давай, давай. опять. А, пришел. пришел. Так а Давай, давай. что это просто...

История, не знаю, что сейчас сказал. Все поганы, место Вот он тут пытается что-то сделать. Все сделал. Ура! Так, что мы на, на новое место, что ли, переходить. Сейчас ну ладно Что? Что? А, камыш? Не знаю, наверное <звук> Пошлите <дь -дь. звук> куда дальше Давай. <laughs> так, можно куда-нибудь в воду залезть вот <laughs> Ну да, давай <laughs> <Мама. Я> <laughs> Так, пошли Куда дальше? Зараз він біля машини. Ловимо і додому. Скоріше mm -hmm. біля машини, щоб покидаємо. І додому, так? Ну, так. Вот. І тоді вже буду на планшет прокидувати і... і думати, що робити. Mm -hmm. Ты, ты меня зарошил ноги, завижешь, ты вс ⁇ не бомбить. Ты меня зарошил ноги, ты этим не Короче, Тимон твоим Тимон Ты, ты Короче, ухеть? О, посыпать, Не да правда, потому что я здрав. По кочкам, по кочкам. Умный гору не пойдет, умный гору обойдет. Ну что, там сам разберется? Куда на вариант Ого. а туда ну, окей дом. куда это ты... это дом. Не нет будем хотеть открывать опять же тут что? опять же что-то удочку ставим. Так, улич распутаю, вас поставлю туда. Так, телефончик. Сюда. Ага. Готово.

Да, И... короче, когда проблемы решутся таким способом, то опять буду -то снимать, короче.